А о чем мы сегодня будем снимать, Ром? Облоба! Что же такое блобы? Ой, это есть такой замечательный мультик о цифрах, называется Number Blocks. И в них, в этом мультике, в нем, есть вот такие вот разноцветные блобы. А что мы будем с ними делать, Рома? Железную дорогу делать. Мы сделаем деревянную железную дорогу, а потом покатаем блобов на этой дороге. Здорово, начинаем? Начинаем строить огромную железную дорогу для наших поездов. Вот таких вот. И для блобов. Только я не знаю, как мы на них будем катать блобов. Смотри, они же не плоские. Мы тогда катали как-то. Мы на некоторых вагончиках катали. Так, стоп. Вот так написано. Шлагбаум у нас вот такой есть. Вот на таких, да. Это стрела. Только где сама стрела, надо поискать. Блобы — это такие очаровательные лягушата разного цвета. Да! Счетные лягушата. Есть с открытыми ротиками, а есть с закрытыми ротиками. Какой малыш, да? Будем их катать, красавчиков. Полос у тебя на вокзале, да? Даже будем блобов сажать. Я думаю, вот сюда можно блобика будет посадить. Вот сюда. Еще вот сюда можно посадить. Несколько блобиков, да, тут даже 2 или 3 поместится, ну даже 3, смотри. 3 блобика вот так вот поместится. Да, еще можно посадить, интересно, ну-ка. Ну, вроде бы да, вроде бы держится вот блобик. И будет поезд вот так катать. Ну вот это вокзал, смотри. Какой вокзал ты построил, здорово. Получилась вот такая огромная железная дорога со станцией, с разными ветками. Вот здесь вот переход в другую. И уходит эта железная дорога вот сюда в комнату. Далеко-далеко. Вау. Вот это длина. Вот это мы понастроили, да? А это у нас что? Это дома, да, какие-то? С часами, да? Да, давай катать их теперь. Один блок у нас уже тут сидит, готовый к поездке, так сказать. Этот три блоба тоже сидят тут по стреле, они переезжают. И поехали. Ой, что-то пошло не так. И блобы все рассыпались. Эти блобы ждут следующего поезда. Очередь, потому что мест нету. Да, мест мало в вагоне, и вот очередь образовалась из блобов. Боньк-боньк, боньк-боньк. Чух-чух, чух-чух. Когда же вагончик поедет? Первый вагончик. Поехал. Проехал. Второй вагончик. Третий вагончик. Присоединились. Еще вагончики. Раз с блобами. Буньк-буньк, буньк-буньк. Поехали. Ой, один блоб, подождите, подождите, вы меня забыли. Вверх тормашками едет, я смотрю. Ой, по лесу они сейчас поедут. Снижает скорость. А в это время на станции блобы ждут следующий поезд. Чук-чук-чук-чук. А вот и поезд. Розовый блоб вышел. Я приехал. Боньк-боньк, боньк-боньк. Ушел. И заходит фиолетовый блоб. Боньк-боньк, боньк-боньк. Поеду-ка я покатаюсь на поезде. Боньк-боньк, боньк-боньк. Как ты сделаешь?
Поезд сошел с рельсов, поезд сошел с рельсов. Где? Ну, вот только что ты ж поправил. А как ему переехать дальше на следующий путь? Да, вот отсюда как ему переехать? Мне кажется, там нужно длиннее сделать. Видишь, поезд не сможет так переехать. Давай поставим вот эту деталь вот сюда, чтобы поезд мог разворачиваться на этой стреле. Вот так. Тогда поезд вот так вот заедет, когда ему нужно будет на другом направлении поехать, и поедет, правильно? Вот здесь уже есть. Да, здесь достаточно длины. И... А вот этот едет. И этот едет. Крутится это колесо. Крутится колеса, конечно, жалко. Это идет фиолетового блоба. Пусть это будет станция, в него садится желтый блоб. Желтого блоба мы еще не катали. Боньк, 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 боньк. А этот, наоборот, сюда едет, чтобы высадить фиолетового блоба. Чух. Фиолетовый блоб. Боньк, я приехал, боньк. Он везет Синего блоба теперь. близнецу. Близнецу, а там еще... Там нет, там зеленый, серый и зеленый. Точно, вот тут на станции синий ждет. Развернулся. Поехал. Боньк, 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 боньк. Приехал. Боньк, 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 боньк. Привет, мой братик, привет. Боньк, боньки встретились. Зеленый уезжает. Зеленый уезжает, его посадили в поезд. Ой, железнодорожная катастрофа, железнодорожная катастрофа. Вот смотри, который лучше на тебя смотрит, он боится поездов. Ой, ой, страшно ему, страшно. Здесь вот желтый никак не отправить. Ой, что же делать? Там поезд едет навстречу твоему поезду. Он может только поехать, развернуться. Ему нету никакой причины. Поезд сходит с рельсов, поезд сходит с рельсов. Еще и потерял блоба. Нет, нет, он сломал нашу железную дорогу. Катастрофа. Куда же он едет? Куда же он едет? Он врезался в дом! Он едет прямо к дому, к лего-дому. Боже, нет, он врежется в него. Задний ход. Что это он делает? Поезд как-то искривило. Интересно, сможет он заехать на эту горку, как думаешь? Да, не хватает у него сил. Ну, помоги ему немножечко. Щух. Ну что, наконец-то блоб может сесть в вагончик. Боньк, боньк, боньк. Останови-ка его. Боньк, боньк, боньк. Серый блоб садится теперь, смотри-ка. Они ждут, потому что другой поезд едет. Другой поезд едет уже. Да, он хочет заехать вот сюда. Вот потому На этот путь, а как он туда попадет, смотри-ка. так. Как-то он очень длинный для этого, тебе не кажется? А, ну, все получилось, отлично. Ой, ой, ой. Кажется, не хватает длины. Ой, надо скорее этому поезду уезжать отсюда. Чу-чу-чу-чу-чу. Поезд отправляется. Чух-чух-чух-чух. Чух-чух-чух-чух-чух. Ой, опять блоб упал, опять блоб упал. Все, едет туда поезд. А тут его уже ждет локомотив, он его повезет. Близнецу серому. Серый блоб едет, пока-пока, серый блоб. Ты иди. Ой, я даже не знаю, сможет ли он заехать на гору. Ой, заехал, смотри-ка, заехал. Все, здесь. Остановка! Ой, ой! Чу! Боньк, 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 боньк. Серый блоб высадился, а какой сел? Привет, привет! Боньки встретились. А это кто, синий блоб? Этот блоб уже приехал. Боньк, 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 боньк. Этот поезд Красный поезд. Здесь уже 3 блока ждут другой поезд.
Да это что, они там высадились? Да. Ой, вот они где, на станции высадились. А здесь поезд отправляется только. Разворачивающийся вагончик? Да, блин, как раз вот этот подойдет. Чух, едем дальше. Ой, Вот, 3 одинаковых блоба сели в вагончик и уснули. Уснули, да. Еще столько много блобов, которых не отвезли домой. Что, там поезд едет обратно? Только без пассажира, да? Он желтого блоба высадил? А, к серому, все ясно. Так, а тем временем у нас приезжает поезд. Боится поезда, очень громко едет поезд, да. О нет, Рома, этот поезд подъезжает к знаку стоп, его надо остановить, быстрей, быстрей. Успел? Фух, ой, в обратном направлении. Ой, поехал в обратном направлении. Последний момент. В обратную сторону. По туннельчику. А как же здесь ему куда? Затормозил. Вау. Смотри-ка, на этот поезд в вагон сел аж 3 одинаковых блоба, Ром. да, а вот этот белый. Беленький сел. Ну что, пусть этот тогда отправляется для начала. Рома, белый блок поехал. Здесь нет, он еще не едет, он ждет, когда тот блок приедет. Какого цвета? Зеленого. А, хорошо, давай вези его. Мам, ты поставь поезд ровно. Хорошо, поставлю. Я Поезд стоит ровно. боюсь. Опять синие блобы боятся. Ой, зеленый проскочил. Какой быстрый поезд в этот раз. Прям молниеносный, смотри. Приехал на путь другой. А здесь никак 3 блоба не отправятся. Они уже уснули в вагоне, Ром. Потому что этот поезд редко ходит. Ой, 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 вагон перевернулся. Садится оранжевый. Теперь в этом поезде поедет оранжевый блок. Наконец-то поезд с 3 одинаковыми блобами Я думала, отправляется. что здесь такой штуки не было. Yippee! Ура! Так, они передислоцировались на другую стрелу. Этот поезд. Будь здоров, да. Спасибо. Ой! У нас произошла катастрофа. Наш туннель обрушился. Починили туннель. И продолжается поездка 3 одинаковых блобов. Они едут далеко-далеко. Они близнецы. Чего? Они все близнецы. Близнецы, 3 близнеца. Обалдеть. Поехали. Но глоба бывает пустой. Вот едет. А 2 поезда ждут своего отправления. Кажется, поезд застрял на мосту. Вот, ты его никак не провезешь. Что он там остановился? Он остановился туда. Потому что я пошел искать сотрудника. Он следит за временем, чтобы поезда не опоздали. Это дежурный по станции? Да. Вот. Блок дежурный по станции, серый. Познакомьтесь. Дежурит. Это через 15 минут, а это через 25. Ого! Он только что приехал. Ты так долго ждать еще? Да. Он пока пошел купить своему близнецу. Он вон. А что он хочет купить своему близнецу? Кипап чай. Кипап И чай? тоже такой же кипап и чай. Все купил и сел обратно в поезд, да? Как раз А скоро теперь- отправление. А теперь этому 5, а этому 0.
Ой, все, этот уже скоро поедет. Что, мы сегодня вам показали, как мы катаем блобов на поездах и строим железную дорогу. Что ты хочешь сказать ребятам? Пока, до новых встреч! Да!